Всем здорово. Приступаем к ремонту задних дверей. Здесь вот такая у нас беда. Жук-караед. Здесь когда-то что-то был удар, рихтовали, но было принято решение поменять тоже накладку. Я ее уже удалил, вернее стекло сначала. Здесь точки высверлили и методом мешания-ломателя с очистным кругом по кантикам, и очень это все хорошо получается. Так, все, это убираем мы. Потому что здесь вот тоже внутри все это, никак бы сюда никто не добрался, и эта вся ерунда вылезла бы через... Короче, долго ждать себя бы не заставила эта ржавчина. Ну, а здесь удар, рихтовка, короче, решили мы снять на новую. Вот так вот мы примерно примерили. Вроде бы так все нормально. Здесь мы потом подрежем это все. Здесь нужно подогнуть вот этот кант. И вот здесь не совпадает отверстие. Это я наметил, чтобы не забыть. Ну, здесь с этой двери проще, чем с передней. Здесь все это живое, просто все вычистим. Только в этих местах, вот где крепление ручки, здесь была точечная сварка. Короче, получилось, что мы вырвали кусок. Но это ничего страшного, мы это подварим. Здесь это все зачистим. Вот такая работа. Ну, результат покажу потом. Так, ну вот, не стал я снимать весь процесс. Все, накладку приварили. Получилось вот так. Дальше высушпаклюем. Ручечку поставили, чтобы прикинуть, как там что. Сейчас я переверну, покажу. С этой стороны. А тут ничего. В принципе, немного видно. Ну, здесь поставил несколько точек, хотя это лишнее, но я думаю, никто тут в ближайшее время никто ничего не будет менять, так что загрунтуем, швы зашпаклюем и положим герметик. Так что вот так получилась у нас дверца. Красил я каркас буса. Получилось нормально, свет, правда, не ахти. Что лампы эти совсем перестали светить, наверное, ресурс свой выработали. Есть, конечно, пылинки, но они не критичные. Крышу не красил, лоб только, ну, рамку лобовика, это крыло не снимал. Тут вот так все. Правое снимал, потому что там была коррозия. Варил. Короче, начал зачищать ржавчину. Вычистил до дыр. Пришлось сварить.
Потом покажу. Ну, а тут так вот все. Все как обычно. Жуки-пауки и все остальное. Вот так получилось. Завтра будем зачищать грунт и красить двери. Не знаю, снимать, не снимать, но посмотрим.